Всем привет! Мне вчера жена подарила отвертку к Xiaomi, и сегодня я буду ей хвастаться. У меня дома телефон к Xiaomi, лампа к Xiaomi, но отвертки к Xiaomi еще не было, поэтому хотелось бы о ней рассказать. Отвертка довольно интересная. Ну, что в ней интересно? Во-первых, большая удобная ручка из черного пластика, очень приятно на ощупь, очень приятно держится в руке. Съемный удлинитель, магнит здесь и здесь. И плюс еще дополнительный шарик для фиксации. То есть держится очень плотно. А здесь вращающийся пятачок. То есть вы когда будете крутить этой отверткой что-то такое довольно долго, вы вряд ли натрете мозоль. Съемный набор бит. Берете нужную биту. Вставляете. Держится очень плотно. Даже вытащить очень тяжело. Ну и плюсом еще есть храповой механизм. То есть в одном положении она зафиксирована, ставите в другое положение, можете что-то закрутить или открутить. Вот такая вот приятная отверточка во всех отношениях. Так что рекомендую. Всем удачи, пока.